Pouvez-vous vous présenter? Comment vous vous appelez, votre âge, votre profession? Да, Oui, меня зовут je Ирина m'appelle Irina, Николаева, мне 37 j'ai лет. 37 ans, Я je писательница suis и écrivaine психолог. et psychologue. Пишу и издаю книги, J'écris et je fais des livres. работаю как, ну, заканчиваю сейчас получение En PhD ce по moment, je termine un психологии PhD en и psychologie работаю как et психолог, je да. travaille comme psychologue déjà. Dans votre profil, c'est écrit que vous êtes coach de Коучинг. développement. Да, коучинг, Coaching, oui, психология. psychologie. Это разные, это, в принципе, одно и то же C'est à направление, peu près просто la même разные chose, методики. mais les méthodes changent. Quelle méthode vous utilisez? Ну, у меня специфика в психологии, Moi, j'ai la это личностный spécificité рост, это psychologie personnelle. работа с лайфстайл, Je travaille sur le style de vie, поведенческие какие-то истории. sur Я l'histoire de работаю vie. со взрослыми людьми, мужчины, Je женщины, travaille avec des hommes et des femmes, des adultes. дети. Je travaille pas avec les enfants. Женские клубы, J'ai un club de femmes aussi, que специалисты j'aide des femmes по вопросам личностного развития женщин. pour le développement des femmes. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Would you follow Donc c'est toujours une question de développement personnel. C'est pas des questions de problèmes familiaux, divorce. Oui, aussi j'ai des couples. С семейными парами, Je travaille avec des но couples. у меня профиль скорее людей, Mais moi, которые хотят качественно менять свою жизнь, plutôt des gens qui veulent changer leur хотят qualité как-то de vie. выстроить свою стратегию, On поставить travaille sur les цели, stratégies, les что-то buts, comment se так, développer. что не так, почему это не работает, On fixe des как étapes, сделать так, pourquoi ça чтобы это fonctionne pas, работало, que faire pour que ça и fonctionne. каким образом это все выстроить в какую-то встроенную схему, Et on чтобы fait, получить желаемый результат. Потому что у каждого же свой результат, да? et on regarde les Кто-то, résultats. Et chaque personne кому-то a des кто-то хочет résultats. замуж, кто-то хочет карьеру Quelqu'un veut se построить, marier, quelqu'un veut améliorer кто-то sa хочет carrière, в творчестве как-то quelqu'un veut se реализоваться, développer а en кто-то art. думает, что он хочет карьеру построить, а на самом деле ей замуж нужно, Parfois, или une personne наоборот. veut développer sa carrière, mais en Ну, fait, вот эти вот elle все veut se marier. вопросы, это задачи и психологии, и психотерапии, C'est и un, коучинга в c'est un том travail de числе. coaching, de psychothérapie, de savoir détecter ce que veulent les gens. Est-ce qu'il y a des problèmes psychologiques reliés avec la guerre? Да, несомненно, Oui, конечно, bien да. Я entendu. работаю в одной из групп. Je travaille avec un Я, groupe. кроме того, что занимаюсь такими приятными аспектами психологии, On travaille sur улучшать les жизнь, aspects agréables делать de la себе psychologie. лучше, комфортнее, это всегда приятно. Но работать с травмой — это не такая приятная Mais история, travailler sur les но traumas, c'est очень pas tellement эффективная. agréable. Поэтому я разработала систему Donc j'ai fait реабилитации, un système de réhabilitation и она сейчас используется, ну, то есть я ее et использую, maintenant используют мои коллеги. on l'utilise et mes collègues aussi Это l'utilisent. приемы физические, дыхание, это из йоги, Ça vient du yoga, дыхание, respiration, там разные медитации, différentes méditations, арт-терапия, использование там красок, допустим, art-thérapie, la для peinture, медитации, для выхода из травмы. pour Это sortir du очень trauma. действенно, ну и телесные практики Et aussi тоже. une pratique corporelle. C'est très, très pratique. Vous utilisez la PNL, programmation neurolinguistique? Я изучала это, но я Je l'ai считаю, что étudié, это очень энергозатратно и mais je малоэффективно. trouve que c'est Это pas точно très так же, как effectif. гипноз, это C'est un peu дает comme l'hypnose. короткий Ça результат. donne des résultats courts de Ты durée. можешь получить желаемое с помощью НЛП, но закрепиться в результате не получится, потому Pour что confirmer это les плюс, résultats, ça fonctionne pas. плюс это внешняя энергия, то есть En plus, c'est de какой-то l'énergie переход extérieure. обязательно от того, кто ее направляет, Ça а dépend de это la очень personne qui l'envoie, энергозатратно l'énergie. для самого Ça транслирующего. dépend comment ça se Почему transforme. есть более эффективные Il y a des методики méthodes работы plus с effectives. состояниями,
On travaille sur la чтобы composition de la использовать personne, гипноз и НЛП mais становится l'hypnose, не так интересно в плане результативности. mais pour moi, l'hypnose et la PNL, ça ne donne pas des résultats. Конечно, мы все так или иначе используем NLP, Mais de toute потому façon, on что utilise tous plus ou moins la мы PNL, же все пользуемся словами и donc on выстраиваем utilise les mots предложения поведенчески. et les mots vont changer le... Мы так или иначе владеем ими. Говорят, там, человек с харизмой. Ça prend quelqu'un qui a du charisme, Его поведение, то можно заметить, что у него что-то вот есть такое, так называемого NLP. et Но donc, это не прямая, on utilise presque toujours la PNL avec les mots. в таком состоянии находится, и у него это природно получается. Это как Il y a des gens qui le font de façon naturelle, qui utilisent la PNL de façon naturelle. счастлив на самом деле или имитируешь счастье. On peut être heureux ou imiter le bonheur. Сильно отличается. Ça a l'air pareil, mais c'est très différent au fond. Да. Я вижу, что у вас есть дочь. Je vois que vous avez une fille, Мгм. Да, Алиса, Alissa. 14 лет, Elle a 14 ans. она занимается верховой ездой Elle fait de l'équitation профессионально. professionnellement. в спорте. Это конкур, джампинг. C'est du jumping. Выступает на соревнованиях. Elle fait des compétitions Хорошие места. dans des bons endroits Призовые. avec des prix. В спорте давно, с 4 лет. Depuis l'âge de 4 ans, elle fait du sport. Скажем, в спорте последние 3 года прям активно. Dans les derniers 3 ans, elle en fait de façon très active. On a des chevaux, par bonheur. En ce moment, elle se prépare très fort pour un concours. Elle veut devenir vétérinaire. Avec les animaux, elle a un lien direct. Moi, c'est avec les gens, elle, c'est avec les animaux. Donc, je veux l'aider. А, да, так хорошо. У вас есть лошадь? C'est bien. Vous avez des chevaux? Да. Да? Да. Oui, on a Две. Значит, у вас есть две. 2 chevaux. Одна моя. Un à moi, Но она для любви просто. mais c'est simplement pour l'amour. Она, а он, это мальчик. Оба C'est мальчика. deux mâles. Мужчин не хватает. Ici, on manque d'hommes, mais on a des chevaux. Sexe mâle. Пока тренировались на лошадях. Donc, on s'entraîne sur les chevaux. Мой конь, он такой уже, он не спортивный. Mon cheval, il n'est pas sportif, Он так, чтобы il est его passif, simplement pour qu'on l'aime. у дочки спортивный конь. Ma fille, elle a un cheval sportif. Значит, вы живете в природе? Donc, vous vivez dans la nature? Нет, мы, ну, лошади на конюшне. Non, les chevaux sont allés За ними уход à l'écurie. специализированный. Il y a des gens qui s'en Что occupent. вы, куда? У меня маникюр. Я J'ai не la могу. manucure, je ne peux pas Ah, m'occuper да. des chevaux. Лошадь нужно убирать каждый Les день. chevaux, faut les За лошадью. nettoyer Это- chaque это jour. не за собачкой в пакетик. C'est pas un chien dans un petit paquet. И кормить нужно лошадь Et il faut les nourrir раз в день. 5 fois par jour. Ну, то бишь, если жить, конечно, там, как на ферме, но Si, тогда лошадь si vous должна vivez à la работать. ferme, Нет, это спорт, это другое. c'est un autre Это sport. другие лошади. Они C'est d'autres chevaux. иначе привыкли, они там, знаете, у них Ils sont habitués раз в direct. месяц приезжают Euh, копыта почистить. Ils sont habitués différemment. Ну, On va les voir une fois par mois. Подбивают подковы. Раз в полгода приезжают стоматологи, зубы делают. Tous les 6 mois, il y a un stomatologue qui Лошади vient pour приезжают. vérifier les dents. Лошади живут лучше, чем мы вместе. Parfois, on s'aperçoit que les chevaux vivent mieux que les êtres humains, Да. dans des meilleures Ok. conditions. Значит, вы регистрировали у нас Vous vous êtes inscrit chez nous, dans notre agence, уже давно. ça я fait вижу. longtemps déjà. Да, да, да. И, да, и у вас уже есть опыт. Vous avez déjà de l'expérience de communication avec les hommes? Через ваше брачное Dans votre agence matrimoniale, у меня не было ни одной встречи. j'ai Ну, pas fait une seule да, rencontre. переписки, J'ai eu des échanges par lettre, начальное что-то было, но il y a eu quelque chose, встречи не было. mais pas de vraie rencontre. Ok. То есть я больше настроена все-таки на Je suis plus orientée vers des rencontres directes, понимаете, о чем я. Потому что я достаточно активна в соцсетях. parce que je suis très active sur les réseaux sociaux Мне эти переписки вот так. et Мне переписываться, la типа, communication какая-то par lettre, c'est pas mon truc. сегодня погода, ну, и
болтать месяцами мне Ça неинтересно. ne m'intéresse pas de parler de la pluie et du beau Э, temps. Vous pouvez regarder Если Internet. интересна погода, пожалуйста, Google. Allez sur Google si vous voulez voir le Мне temps qu'il fait. интересно уже знакомиться с человеком ближе, а здесь, несомненно, нужен личностный контакт. Si je veux connaître quelqu'un, j'ai besoin de le rencontrer Вы имеете в personnellement. виду, ну, это мужчины на Западе, Ce sont поэтому des hommes en это Occident, вы donc имеете в виду vous встречи voulez dire онлайн des rencontres en или ligne ou Ну, для в начала, реальной жизни? для начала au онлайн, début online, онлайн не будем семью строить. mais on ne va pas Можно, construire la конечно, famille online. попробовать. Я думаю, сейчас современные технологии доведут до Peut-être que того, la что technologie va faire en sorte qu'on va pouvoir se marier но online, я old school. mais moi je Я suis old хотела бы school. как-то, J'ai besoin знаете, прикоснуться к d'être прекрасному. proche de mon partenaire physiquement. Да, значит, вы хотите, чтобы быстро были Donc vous встречи voulez в que la реальной rencontre en жизни. vrai soit faite rapidement. Мгм. Например, в Польше или En вы часто Pologne, vous путешествуете? voyagez souvent? Я путешествую, потому что я же писатель, и Je иногда voyage beaucoup, бывает donc comme je suis écrivaine, какие-то свои там активности. je Но suis assez я бы active, не сказала, что прям очень часто, но я легкая на подъем. mais pour moi c'est facile de me déplacer. У меня из города, я в Ровно живу, у меня из города Je vis en ville, поезд в il y a des Псков. trains Сейчас уже сделали так, qui что vont dans прям les можно villes купить proches билеты, потому en что Pologne. год там прям был коллапс, очень много было людей желающих. А сейчас прям просто. То есть En ce решила moment, c'est ехать simple pour всего partir en через Pologne. 2-3 дня, купила билет, поехала. En И 1-2 jours, on ехать peut acheter un дальше billet там d'avion et в partir. Варшаву, в Люблин, ну, как бы такие города, в которые прилетают самолеты, допустим. Pour aller dans des villes où il y a des avions, des Ну, aéroports. меня это тоже не займет там какое-то сумасшедшее время. Pour moi, ça ne Это, me prend pas un ну, temps fou. один день. Un jour, Допустим, я там выезжаю par exemple, je pars в 11 утра, à 11 heures le matin, в 5 часов вечера я в Хелме. à 5 heures le soir, Если до je suis Варшавы, en в Варшаве я Pologne. буду где-то часов в 9 вечера. Pour aller à Varsovie, je serai à 9 heures le soir. Ближе, там, Люблин тоже такой приличный город, вполне можно сюда. Donc je peux aller rapidement dans une ville où il y a des aéroports. И вы сказали, что вы писатель, Vous dites que vous êtes écrivaine. Qu'est-ce que vous écrivez? Вид книги? Quels sont vos livres? У меня, ну, у меня, во-первых, есть профессиональная деятельность, во-вторых, я пишу поэзию. J'aime bien écrire de la У меня poésie. изданы несколько книг J'ai fait quelques поэзии. livres de fantaisie, de poésie. И, ну, как-то так. Voilà, c'est comme ça. Малая литературная форма плюс, то есть эссе. C'est des essais. Je fais des essais. А, окей. Окей. Значит, у вас есть критерии касается мужчин? Vous avez des critères concernant Как l'homme, мужчин должен comment быть, l'homme doit être, чтобы для вас это было интересно? pour vous. Смотрите, самый главный критерий у мужчины Le plus это то, important как я себя чувствую с мужчиной. critère, c'est comment je vais me sentir avec l'homme. Чтобы моё ощущение с ним Que ma было sensation avec lui комфортное, чтобы soit я parfaite, могла себя чувствовать, que je me женственной, sente féminine, красивой, belle, желанной. désirable. И, ну, вот это вот самое важное, то, что я хочу получить рядом с мужчиной. C'est ça ce que je veux recevoir quand je suis proche de l'homme. Несомненно, важно понимание каких-то общих ценностей Il faut qu'on ait des valeurs en качество commun жизни. То есть et une qualité de vie. человек должен быть ну, там, приблизительно моего уровня или выше, Il чтобы doit у être de нас mon было niveau ou комфортно в plus haut que плане moi ну, бытовой жизни, dans la vie de tous les чтобы jours там не было каких-то pour дискомфортных pas qu'il y ait вещей. d'inconfort. И, ну, несомненно, это интересующийся человек. То есть это Et indispensable que ce которому soit quelqu'un интересно d'intéressant, развиваться, что-то новое узнавать. qu'il aime apprendre quelque chose de nouveau. Я, допустим, я вовлечена там в искусство. Par exemple, j'adore l'art. Посещать. Ну, может, не каждый день прям до одури, но там Je ne consulte pas l'art tous les jours, mais 2-3 fois par mois, je vais au concert, на выставку, еще des expositions, есть люди, quelque у part. которых это также есть в жизни, Si да, l'homme est comme ça dans la vie, им это нравится, а есть люди, для которых это не нужно. et il y a des gens pour Там qui c'est pas разные nécessaire истории в какой-то музей d'aller au musée. загнали силой. Ну, то есть, почему важно, чтобы человеку тоже было интересно какое-то вот Faut- time spending, да, Il faut qu'on ait вместе qu'on puisse проводить passer du temps время, ensemble de чтобы qualité, было интересно. pour que ce soit intéressant pour les deux. Путешествия, несомненно, да, но я прям
не из этих людей, которые, знаете, мне нужно куда-то срочно поехать, чтобы сделать фотографию. Вот я там была, не знаю, в Париже, вот Эйфелева башня. Euh, То есть я уже была в Париже и уже на Эйфелевой, je или suis на déjà allé à Эйфеле, Paris, à Tour Eiffel, подобное. То есть я уже много где была. et j'ai У été меня à beaucoup есть d'endroits. какие-то там точки еще на планете, которые мне интересны, но я не стремлюсь прям к каким-то автобусным туром. J'aime pas trop Если les при tours, les путешествии, excursions то en, как en бы приехать, autobus. получить наслаждение, как-то узнать культуру J'aime страны, bien aller dans un endroit, apprendre la culture du побыть там, pays да, проникнуться et в rester un это. certain temps pour comprendre la culture des gens. Окей. Как-то так. Да, да. C'est comme ça. И вы говорите на Vous английском? parlez en anglais? Да. Oui, oui, Да, свободно. parfaitement. Мгм. Yes, I guess. Yes, окей. Oui, bien sûr. I thought that we will have this Je pensais qu'on aurait cette entrevue en anglais, I was wondering that you are so good in Russian. mais comme vous parlez si bien en russe, Окей, perfect. Окей, значит, ваше хобби это, я вижу, donc vos hobbies, c'est лошади, les chevaux, фотографии, la йога. photographie, le yoga. И это таким образом, ну, наверное, у вас мало свободного времени, Probablement que vous avez peu de temps libre pour avoir des hobbies. На любовь всегда можно найти время. Pour l'amour, on на peut toujours хобби? trouver du temps. Нет, Да. хобби у меня мало времени. Ah, pour les hobbies, oui, j'ai peu de temps. Хобби это основной мой вид деятельности. Mon hobby, c'est mon travail. Окей. Нет, на самом деле я в каком-то балансе нахожусь. Это же Non, en fait, j'ai une certaine équilibre de vie. как-то так всегда устроено, да, в жизни. Ты куда-то направляешь свое внимание чуть больше. В Parfois, это время я там больше занимаюсь. Ну вот, допустим, езжу каждое утро, да, верхом. par exemple, Так было j'allais просто faire du cheval tous каждое les jours, утро, le кроме matin. понедельника, я каждое утро ездила. Сейчас я меньше езжу. Сейчас я Maintenant, езжу j'y там vais moins. 3 раза в J'y vais 3 неделю. fois par semaine faire du Ну, cheval. вот такой ритм сейчас другой. J'ai un autre mode de Йога, vie. опять же, какой-то был период, я прям занималась активно Le йогой, yoga, à я une période, каждый день, j'en faisais chaque jour. часов, даже преподавала Même j'enseignais le yoga. но сейчас я там могу сделать какую-то Mais там разминку 15 минут с утра, maintenant, je peux le а faire могу и 15 не minutes le сделать, matin. что плохо. C'est important. Но в общем, точно так же фотография, но фотография, опять же, от и Parfois, до, je fais des время photos. от времени. Там поузинг, меня Je приглашают pose, на on m'invite съемки. pour faire des photos shoot. Иногда приглашают вот прям активно, там каждый день съемка. Parfois, on А m'invite иногда chaque jour pour faire никого нет. des poses photos. Да, окей. Окей, значит, я думаю, что мы много Je pense qu'on a beaucoup appris sur вас. vous. Да, это понятно. Плюс у вас очень красивые Plus, фотографии. vous avez des très belles photos. Спасибо. Да, значит, это понятно, кто вы. Вы хотите еще Vous что-то voulez добавить? rajouter quelque chose d'autre? Сейчас один вопрос, который Une question que j'aurais я oublié de vous забыл вам poser? задавать. У вас? Вопрос, который вы забыли мне задать. Вы забыли меня спросить, когда у меня свободное время для первой встречи. Vous avez oublié de me Да. demander quand est-ce que j'aurai du temps pour une première rencontre, Для того, чтобы мы все-таки встретились. Мгм. pour que l'homme me rencontre. Да, значит, вы ждете женихов. Donc, vous attendez и будем вам des bons отправлять. partis. Этот видео помогает. Cette если vidéo va vous aider à знать. trouver un mari И qui vous это convienne помогает не тратить времени. et ça permet de ne pas perdre de temps. Таким образом, Конечно. мужчина знает, Comme ça, кто l'homme вы. sait qui vous êtes. Ну да, потому что я однажды мне начал писать какой-то мужчина. Une fois, j'avais une communication avec un homme. У него совершенно другие взгляды. Il avait un regard différent, complètement différent de la vie, Другой стиль. et un style de vie totalement différent de moi. Я бы никогда бы не познакомилась. Et dans la vraie vie, j'aurais jamais rencontré cet homme-là. Просто, где-то бы он меня разве на улице словил Si за руку и il l'avait vu dans la rue, no, sorry. j'aurais tout de suite dit non, désolé. Познакомились, а мне неловко отказать. Et c'est pas facile pour Он moi мне de, пишет каждый день, de какие-то refuser. цветы с палисадника присылает, какие-то курицы Et il у него, m'écrit там tout le еще что-то. temps. Он мне это присылает, так радостно, вот. Il est content de ce qu'il m'envoie, des photos. Я типа, да, good, very good. Et moi, je dis good, très bien. А сама такая, а у меня презентация в Et moi, je dis, moi, j'ai une Национальной библиотеке. présentation à la Bibliothèque nationale.
немножко по-другому. И, Donc, on est complètement ну, одно différents. другому не мешает, но как бы должно быть совмещено. Il faut trouver quelqu'un du même niveau. Чтобы это изначально было цивилизованно, это экономит время. Ça permet И, d'économiser du ну, не temps хочется никого обижать. et ça permet Я d'éviter de blesser начинаю des драться, gens. понимаю, что я нравлюсь тому мужчине, а мне приходится как-то игнорировать. Et alors Значит, après, он on n'est спрашивает, pas obligé d'ignorer la предназначает personne. вопрос, почему ты меня Il me demande игнорируешь, pourquoi est-ce que tu почему я m'ignores. игнорирую. Ну, это же очевидно, Bon, почему. il me demande pourquoi Ну, je t'ignore, mais bon, c'est évident pourquoi а je прям t'ignore. напрямую отвечать мне тяжело. Et après, Такой c'est difficile психолог de répondre. психологии. Не могу сказать прям. J'ai pas envie de faire de la psychologie avec ce type d'homme Да. qui me Ну, convient потому pas что dans la да, не relation. мешает. Мгм. Да, я понимаю. Хорошо. Ok, je comprends. Тогда будем закончить. On va terminer.